Конкурс «Дети читают стихи». Чала Елизавета, 7 лет. Лев Сорокин, женщина войны. Вы сидите, кители зеленые, лица в обрамлении седины, женщины, боями опаленные, досыта хлебнувшие войны. Мирное дело для вас привычнее, но беда нагрянула, и вы защищали небеса столичные, звезды негасимые Москвы. Среди зноя, среди дождей и снежности шли в строй со всеми наравне. Как не растеряли своей нежности? Вы на самой яростной войне. О, слова признания охрипшие, тонущие в громе и в крови, о любви не скажут вам погибшие. Родина вам скажет о любви.